Проверяем, насколько эффективна моя разжига. Потому что магазинный розжиг в бутыльках в этих — это керосин банальный. А этот вроде занимается потихонечку. На улице дико сыро. Все палки, которые лежат сверху, абсолютно сырые. Весь этот мокрый снег, он тут же пропитал все деревья. Все, что только можно, пропитал. Проверяем, горит, не горит. Проверяем.